Привет всем! Сегодня опять посылка с неизвестным содержанием и не пробивается. Так я не нашел, что это такое. Давайте откроем, посмотрим. Больше ничего нет. Я понял, что это такое. Эта вещь вставляется в прикуриватель автомобиля. И из него выходят вот такие вот два провода. То есть вы можете подключить какой-то гаджет благодаря этим проводам. Ну, я как понял, это плюс-минус. Ну, а это в зарядку. Тут есть кнопка включения-выключения. Проверить его я сейчас не могу. Но, тем не менее, качество меня устроило. Выдерживает напряжение как 12, так и 24 вольта. Длина провода около 1,5 метра, как обещает продавец. Ну, действительно, тут так и есть. Здесь есть встроенный предохранитель на 5 ампер. Ну и, как я уже сказал, красный положительный, черный отрицательный. Вот такой вот проводочек. То есть можете подать на любое устройство 12 или 24 вольта. Вот такой-то вот гаджет. Кому нужен, заказывайте. Смотрите видео до конца. Сейчас будут скриншоты. Спасибо. Пока-пока. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки.